Если честно, это очень сильно похоже на кадр из фильма «Армагеддон». А у тебя вместо ядерного чемоданчика чемоданчик с кнопочкой с тупыми идеями. А почему они тогда из себя вываливаются? Я не нажимал еще. Ну давай, рассказывай, что ты опять придумал? Да, всем привет, вы на канале Petrolheads, и сегодня у нас будет проверка лайфхаков из интернета. И только что мы сломали пластину старпласта. Реально? Да. А я что-то удивлен, что он сломал эту пластину. Никит, ты нервничаешь? И те, нет. Не нервничай. Ты злишься? Сломалась машина. И все это вытекло из вот таких карданов, из задних мостов и валов. Короче, один наш подписчик, Дмитрий, который периодически со мной связывается, кстати, вообще, респект тебе, классный чувак. У него тоже Дарго, он его очень любит. Естественно, конечно. Да, он его очень любит, постоянно покупает всякую тяняшку. Короче, он показал мне реально прикольный лайфхак, который позволяет видоизменить вашу подвеску до неузнаваемости за 3 копейки ровно. Я вообще не понимаю, что происходит, потому что, мне кажется, что у Вани в роду было очень много коммунистов, потому что колхоз — это прям про него. Короче, все, фабулу сейчас расскажу. В принципе, все предельно просто. Передняя подвеска Дарго отвратительно бухает на лежачих полицейских. Очень стрёмно отрабатывает мелкие неровности. Кто-то жалуется на определенный глухой звук еще есть такой. И сильно еще так... Ну, решение как бы колхозное, кто бы что ни говорил. Но я все-таки планирую им воспользоваться. Потому что не любой лайфхак из интернета работает, вы же знаете. Так, ну что, собственно, Объясни, пожалуйста, что надо делать? Наше с тобой рабочее место, наш второпласт, который мы нашли в гараже. Это было, кстати, несложно. Ну и все, сейчас берем линейку. Есть четкий размер у тебя? Да, есть четкие размеры, потому что один джентльмен, которого зовут Дмитрий, он наш подписчик, на самом деле, достаточно давно, и периодически рассказывает что-нибудь прикольное про Дарго, потому что он очень его любит, держи. Наш кореш Дмитрий рассказал нам, что это уже у него сделано, соответственно, самые простые пластиковые вставки из старопласта, которые, между прочим, продаются на Авито за 400 рублей. Что он хочет сделать с машиной, которая и так ездит, не ломается? Я не понимаю, для чего это вообще нужно? Объясните, пожалуйста. Самое важное, Первое. Второпласт, толщина 4 мм. Такой у нас есть. Ширина 4 см, длина 6-7. О, тут мы даже на продажу можем делать. Потом на да. Сейчас мы посмотрим один момент. Вот отсюда будем резать. Что, начнем с длина 6 сантиметров. Ну, может, 7. Не, поплотнее. Ты никогда на заводе не работал, так хорошо получается у тебя? Конструкторское бюро имени Ивана Кулика. Короче, у нашего конкурента на Авито есть уши сделанные. Поэтому... проушины есть? Да, поэтому мы сделаем не 8, как нужно, а, допустим, 10. Чтобы было чуть-чуть запасу. Не, мы обязательно что-то испортим, 100%. Нет, мы вносим изменения в конструкцию. То есть 12.5.1. мы вносим... типа, чтобы не штрафанули, представляешь, что тебя сотрудник госавтоинспекта останавливает и говорит... Скажешь, что у меня второпласт не той толщины. Да. Да, ты планируешь, кстати, чем это отпиливать? Шапкой, пальцами, чем? Не, ну шапка это твой вариант. Разработка, твоя была бы. Обрати внимание, знаешь, грамотно делает, не сразу давит, а сначала делает небольшую прорезь. Мне кажется, сейчас Александр Пушной сюда придет нам, когда со словами «Эксперименты». Так, ну что, первое действие уже готово. Мы с вами... Оба! Пока все получается неплохо, идем хорошо, я уверен, все получится. Я думаю, что мы что-то зафакапим обязательно на этапе установки. Ну что, первый космический корабль практически готов. Осталось немножко опильнуть, и будет вообще идеально. Вы посмотрите, какая форма. Ты как глава Роскосмоса говоришь. Первый космический корабль готов, осталось чуть-чуть пильнуть, и все, и здравствуй, красивая жизнь вообще. И уезжаем в Майами. Немножечко теории, для того, чтобы вам было понятно, к чему это должно привести. Сайлентблок в подвеске Дарго имеет одно центральное крепление, и он вертикально закреплен. То есть глобально внутри дырка и только сверху резина. Справа и слева достаточно большие прорези. За счет этого многие собственники Дарго начинают жаловаться на то, что не только Дарго, а еще и F4, F7X, вот это вот F7, короче, где абсолютно те же узлы и агрегаты стоят. Соответственно, люди жалуются, что передняя подвеска бьет, что передняя подвеска трясется, что она бухает на ямах. Короче, ведет себя максимально отвратительно. И кто бы мог подумать, что вот такая вот маленькая штука это может изменить. Знаете почему? Потому что ход подвески станет меньше, и она будет работать более мягко. По заверению нашего друга Дмитрия и большого количества людей в интернете, которые уже это проверило.
вкусно. Вот наш первый пенек, и по его образу и подобию создадим второй. А дальше мы загоним это прямо туда. Ого себе! Я уверен, что все получится. Если честно, ну, тут криво. Здесь, смотри, я не знаю, видно тебе, но вот тут обломается в первую очередь. Вот сразу. Что-то надломится здесь. Вот, поэтому... Паша, это же не Mazda, не должно ничего сломаться. Ну, понятно. Не помню, что за год жаловался на свою машину. А, это пленка обычно. Можно, кстати, снять. Не надо. А, да, пленка же сделает эту деталь крепче обычная. А ты смотрел, сколько стоит второпласт просто на, ну, если его покупать, а не найти на помойке? Да, второпласт стоит каких-то бешеных денег. Там килограмм стоит чуть не 7 тысяч рублей. Поэтому я подумал, что сейчас мы найдем его бесплатно. Ну, есть на самом деле разные варианты для решения этой проблемы, вплоть до того, что можно купить за 400 рублей на Авито, с Авито доставкой вам человек отправит, либо вы сделаете это из пластика. Вот, например, Дмитрий сделал это из пластикового палета. Знаете пластиковые палеты, которые на складах используются? Да, да. Просто чуть-чуть отрезал от пластикового палета, и все получилось. Но в связи с тем, что у нас есть этот уникальный материал, именно тот самый, который указан разработчиком, то мы с него, собственно, и сделаем. Ну что, 2 вот таких вот американских надгробия у нас получилось. Типа рип. Да, RIP, Rest in Peace. Вот такие 2, короче, готовеньких. Собственно, ну не знаю, как пойдет дальше дела. Сейчас чуть-чуть еще подкорректируем. Я сейчас грани обточу. И мы на взлет. Мы с собой возьмем исходный материал. Если что, да? Ну, по месту будем ориентироваться. Нет, ну а что, я просто так поеду, что ли, за 50 километров? Ну а чтобы смотреть эксклюзивный контент, подписывайтесь на наш телеграм-канал, потому что именно там уже есть трейлер следующего ролика, который мы снимали совместно с Василием Пельменем. Вася Комодский варан, да, кто-то может пошутить, но нет, ребята, короче, переходите в телегу, смотрите трейлер, а уже на следующей неделе смотрите этот ролик. Уже. Это трое, да? Ну, нормально. А так просто 20 мешков вот так вот в ряд. Ну так, дын-дын-дын-дын-дын. 450, ну и оригинальный. Чечен Хорн. Ну, Китай. Здравствуйте, меня зовут Мария Пересяк, я капитан женской команды регбийной. Я считаю, что пикап раздавится от 10 человек. Мы будем тягаться с пикапом, и думаю, что для этого нам понадобится 8 человек. Нормально или еще раз? Ну, давай еще попробуем. Но ребята уверены, что 10 спортсменов профессиональных из клуба «Енисей Стенд» сейчас их остановят. Поэтому го смотреть. Вуаля! 5 минут, и все готово. Поэтому погнали быстрее на эту чертову эстакаду, чтобы посмотреть, что получится. Потому что я реально думаю, что моя подвеска преобразится кардинально. И если что, там есть такие комментарии из интернета, что я хотел продавать Дарго, а теперь оставлю ее себе. Я думал, что Дарго это стрёмная подвеска, а теперь она как у Паджеро 4-го. Потому сейчас поедем на Паджеро 4 для бедных. Погнали. Ну расскажи мне, я считаю, что твоя переделка полная. Я тоже так считаю. Короче, для того, чтобы доказать, собрать материальную базу доказательства того, что, соответственно, мы планируем сделать, мы приехали к опытному специалисту, к нашему другу и товарищу, которого зовут Максим. Классный чувак, очень долго работает, собственно, и точно знает, как иметь дело с китайской тачкой. Я не понимаю, кто это может одобрить, нас сейчас просто нахуй пошлют, все. Бобры съели не сам. Да. Смотрите, а вы говорите, он переживет моих Кстати, внуков. смотри, а вот потом можно снимать не второпласт, а как 30-летний шифер на твоей машине вместо брызговиков держится. Вот такую же тоже историю. А какая шняга. Почему ты так думаешь? Это классный лайфхак. Зачем это все делать? Типа, жесткость подвески увеличится. Ну, жесткость подвески не поменяется. Не жесткость, скорее всего... Как она отрабатывает, понял, типа? Ход изменится. Да, но у тебя же задний саленблок, я так понимаю, да? Да, задний. Да, но... Передние рычаги, задний саленблок. Да, но он-то влияет на вот эту часть.
То есть ты же проставку ставишь сюда, вот, да, чтобы уменьшить вот этот тренд. Да, вот сюда почему-то. Вот сюда. Но там речь идет про проезд Я неровности. понял, да, он говорит неровности и полицейский. Самый оптимальный вариант это вставить все и на вибростенд. До снять видео на вибростенде, как она работает. То есть именно на вибростенд загнать, посмотреть, как будет работать без них, и поставить, загнать опять на вибростенд. Но это надо договариваться, ну, кто вибростенды есть. Сервисный стенд им подавай, вибрационный стенд им подавай, еще какой-нибудь стенд со стендом им подавай. Вот же помер, вот это стенд. Сел, поехал. Нравится, если, то ставьте, не нравится, не ставьте. Ну что, я же вас не уговариваю. Хорошо, Максим, ты ознакомился с материалом, который я тебе предоставил. Скажи, пожалуйста, твои мнения вот на этот счет. Сколько ты в игре? По ремонту ты имеешь? Ну, плюс-минус где-то 20-22 года, наверное, занимаюсь. Ну вот, отлично. У Максима, если что, для справки я вам скажу, Geely Courey первого поколения, у него был ховер аж пятый. И еще в команде у них есть тоже еще один ховер. Остался еще один. Да. Поэтому, короче, Максим точно знает, как дело иметь с китайскими машинами. Ну, что скажешь, будем пластик вставлять? Слушай, ну, как бы дело такое, мне кажется, надо в любом случае это как-то доказать. Поставить, понятно, можно поставить. Надо загнать на какой-то вибростенд сделать какие-то видео, снять, посмотреть, как работает сайлентблок, и поставить, и посмотреть, как будет после работать. Ну, мне кажется, особо там ничего не поменяется. Короче, ты не веришь в эту тему? Я не верю. Понял. Ну, собственно, вот, все, опытный специалист вам говорит о том, что вряд ли это работает, но я продолжаю свято верить в свою идею, потому что мой бесплатный Господи, кто Второпласт мой, да, мой бесплатный второпласт. Сейчас мы загоним сайлентблок и проверим, что будет. Ну, все, Макс, потом. Благодарю тебя. Да не за Все, что. хорошего дня тебе. Вам тоже. Что значит говно? Не может быть! Это идеальный лайфхак. Он сейчас должен зайти. Вот сейчас следующий механик точно скажет, что классно. Вчера в своем инстаграме проводил опрос, типа, где есть классная эстакада. Мне сказали, вот здесь на трассе есть классная эстакада. Ну, вы бы видели, какая там параша посередине. Ну, придется ехать, что делать. Я думал, легко найти эстакаду. То вообще раньше их было много, а теперь выясняется, что надо только за город ехать. Ну, что, придется ехать, просто надо монтировать эту фигню только на установленной машине на идеально ровной поверхности. Поэтому придется ехать, что делать, ради вас. Я ему сразу сказал, надо за город ехать. В 2025 году ты где хочешь эстакаду найти? Ну вот сейчас поедем, и еще окажется, что она занята. Чем бы это все ни закончилось, проще заказать это за 400 рублей, а еще лучше купить сальники по полторушке Мацума или какие там, чем сейчас рвать крапиву, чтобы не уделаться в масле, потом что-то у тебя обломится, сломается. Когда я ехал, я думал, что лопух выглядит вот так. А, нет, настоящий лопух выглядит вот так вот. Я вам скажу, тут и параша. Очень мерзко. Ну что, господа, мы находимся под автомобилем Хавейл Дарго и будем готовы сейчас проявлять лайфхак. Это передние и нижние рычаги. Вот, соответственно, сайлентблок задний, который нам и нужен. Здесь действительно расстояние чуть больше с одной стороны, чем с другой. Ну и посмотрим, чем это нам грозит сейчас. Короче, в принципе, все готово. Специнструмент взят. Вот это тоже имеется. Осталось взять два молотка, которые я забыл. Паха, возьми в багажнике, пожалуйста. На самом деле я очень сильно переживал, надо ли снимать защиту или нет, потому что, во-первых, у нас нет инструмента, а во-вторых, ну а ежели мы что сорвем? Короче, все, действуем по заданию. Смазка силиконовая. Ну ты не жалей, это же не секс. Чуть побольше можно сделать. Короче, собственно, вот что. Старт выглядит вот так. Сейчас мы возьмем специально подготовленный инструмент. И только что мы сломали пластину второпласта. Реально? Да, прям лопнул он. А я что-то удивлен, что он сломал эту пластину. Ну, ладно. У нас есть запасная же. Да, у нас есть запасная. Эту мы используем как лекало. Ты посмотри, а он все равно счастлив. Но мне нравится, что это же энтузиаст. Тоже обломалась? Короче, смотрите, мы, соответственно, немножко видоизменили теперь. У нас есть заостренный контур. Коническая, фаллическая схемка, да, понимаю. Да, соответственно, начинаем интеграцию. И оба! Слушайте, а заходит вообще прям качественно. И она действительно интегрируется вовнутрь. И там даже что-то получилось. Реально? Ну, она там. Оба! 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 Слушай, не, ну зашла реально. Ну да, все, она зашла, соответственно. Что могу вам сказать? Вот с этой стороны она немножко вышла. Здесь. Да?
как вы видите. А, ну слушай, вот для чего ты делал вот эти вот стопора, да? Да, да. Чтобы уголочки были четкие. Ладно, ну, собственно, все, что? Одна готова. Вырезаем вторую. Да, ремонт. Ремонт второй. Парашная идея, если честно, была ехать на эстакаду. Ну, ладно, как бы дела пошли, не знаю, чем это обернется дальше. Но пока мне все нравится. Сейчас, правда, придется вторую делать. Я первый сломал. Ну, сейчас все будет. Хорошо, что у меня хватило ума взять с собой ремонт. А я тебе сказал, давай сразу несколько сделаю. Тут главный момент в чем? Вы запомнили, как работала подвеска до этого? Вы знаете свой Дарго? Попробовать это можете дома благодаря нашему, соответственно, этому методу проверки. А бетон? А это, кстати, тоже бетон. Вот, теперь у нее надлежащий вид. Как заводская. Ну что, собственно, вот вторая деталь. Космический корабль номер 2. Я бы назвал его... Фалькон 2. Нет, я бы назвал его независимость. Свобода и независимость. Вот этот вот. Потому что, да, вот смотри. зависимость. Нет, свобода и независимость взлетают вместе, обходят Луну и залетают вот на этот астероид. Кто смотрел, тот знает. Как дела? Так давно не виделись. Оля Лукина. Да. Потрепал тебя Вадик. Ваня, в случае Дарго. Ничего. Ремонт. Дело святое. Если честно, я себе сильно слабо представлял, как это будет выглядеть. Очень сильно. Очень слабо. Реально. Очень слабо или очень сильно слабо? Очень слабо. Нет, если честно, мне просто, самое главное, чтобы она, просто не навредила. Ну, то есть, типа, вставить-то можно, все, это как в заднице, знаешь? Ну, ладно, может, не знаешь, я тоже не знаю. О, слушай, а надо ту... Всё? Нет, ту надо так же, потому что та чуть-чуть вылазит, понял, из-за резиночки. Чуть-чуть просто продавить так же ее. Сами, да. Все, и отсюда я вижу, что и та также зашла, и это, отвечаю. Все, собственно. Давай внутреннюю часть я сниму. Так, вот тут торчит что-то. Да. И вот тут торчит что-то. Ну что торчит и где? Непонятно. Ой, я анекдот вспоминаю. Так. У тебя и у меня. Ну есть Один нюанс, да. Все, короче, какой я делаю вывод? Все получилось. Да. Реально он туда ее засунул. Она прям реально туда встала. Но что получилось? Да! Я до сих пор не верю в эту конструкцию, и моя идея в следующем. Мы сейчас уезжаем в какую-то деревню, ищем проселочную дорогу, едем по ней 5-10 минут со скоростью 20-40 км в час, возвращаемся на эту великолепную эстакаду и смотрим, что случилось с этим футоропластом. Ну что, вы посмотрели? Это было проще простого. Сейчас осталось проверить, как изменится поведение автомобиля. А сегодня у нас будет еще один сюрприз для вас. Сегодня мы будем еще в одном сервисе, где профессиональные ребята оценят, как это вот в официальный дилер, там типа вот большой сервис, посмотрят и скажут, какое есть мнение на этот счет. Ну что, погнали? Что, господа, первые метры? Ну, какой-то скрип как был, да, с прицепным, так и осталось. Прицепной продолжает стучать, да. А в глушителе все в порядке. Так, ну, люди пугают, что развал съедет. А, да? Может быть? Да. Слушай, ну, как бы... Ну, по дороге налево я прямо еду, все. Ну, что-то. Слушай, ну развал съезжает, ты выезжаешь с развала, тебе дают гарантию, сколько, 7 минут? До поворота, на развал, да. Ну, смотри, что, прямо едем? Да. Ну, вправо чуть тянет, но это как бы дорогу с уклоном. Ну, мне кажется, я, конечно, скептически к этому отношусь, как будто бы пропал глухое бряканье. Понял, на кочках есть у него? У многих машин. Я не знаю. У него есть точно. Вот Причем... сейчас будет здоровая. Ну нет, я не хочу соглашаться с тем, что пропал. Реально. Ну ты слышишь, что ничего не слышно? Ну вообще ничего не слышно. Сейчас будет здоровая. Сейчас будет. Ну это просто в отбой. Ну да. Я надеюсь, что это вылетит. Слушай, ну прикольно. Реально? Слышно только, как бутылка дребезжит вот возле Да, двери. какие-то крышки, вон, сейчас если убрать. Блин, ну, по поводу того, как рулится, да, как будто бы так же все, ну, плюс-минус. Да нет, на рулежку это вообще никак не должно повлиять. Не, я тебе просто говорю, что ощущения такие. Машина никуда не тянет, рулится примерно так же, ну, а по звуку, ну,
Вполне. Ну, я не могу сказать, что... Нужны еще лежачие. Для того, чтобы точно... Ну, слушай, мы в деревне. Ну, первые ощущения мои следующие. В целом, как будто реально что-то изменилось. Think about it, 150 рублей, немного силиконовой смазки и смекалка. И вот оно, решение. Какие сайлентблоки от Matsumoto? Еще непонятно, где сделано, в Китае и на Тайване, поэтому сами понимаете. А почему ты не говоришь про то, что мы потратили 2 часа времени, убили кроссовки оператора, пару носков, перчатки, и пока еще, как ты сам говорил, не доказано. Мы сейчас приедем на эстакаду и посмотрим, что случилось с твоими пластмасками. Но я до сих пор не верю. Но реально звук пропал. Как говорил классик, проблемы индейца, шрифа. И вот допишите в комментариях, чего не хватает в этом выражении. О, я шриф. Мои ставки такие. Все на месте, ничего не изменилось, все пофигу, будет служить еще 100 лет. Погнали. Все ровно так, как и было. И даже скажу больше, что первую я забил хуже, чем вторую. Вторую я вообще сделал идеально. Давай, знаешь, как сделаем? Хорошо. Поехали к официальному дилеру и посмотрим, что они скажут. Ну, прощаешься с гарантией или нет? Погнали. Со своими колхозниками. То давайте прицепное отрежем, там приварим, то давайте сюда пластмасску вставим. Мы завтра вместо масла что будем наливать? Дистиллят? Как говорил мой дед, что я одет. Это идеальная схема. Просто мы взяли мусор и прилепили ко мне к машине. Она стала от этого только лучше. Ну, вам ли не видеть, как круто получилось? Ну что, тем временем мы уже сделали тест-драйв на нашей тачке. Я реально чувствую изменения. И по трассе она едет лучше, и неровность лучше объезжает. И вообще, по-моему, это какое-то чудо за бесплатно практически. Но осталось выяснить мнение эксперта. Один эксперт сегодня нам уже рассказывал свое мнение, Максим. Сейчас будет второй. Джентльмен работает в Сиалавто на взлетке в Красноярске. Это официальный дилер Кии. Соответственно, сейчас вот узнаем, что профессионалы думают по поводу колхозных ремонтов, которые, кстати, для справки, в Шкоде и в Ваге применяются вообще повсеместно. Была отзывная компания, где вот такое вот решение, реально вставляли сайлентблоки, и все было нормально. Никто не плакал. Поэтому, короче, решение-то не сказать, что однозначно, хорошее или плохое. Ладно, сейчас узнаем их мнение. Погнали. Вообще, я всегда супер скептично настроен к подобного рода мероприятиям, и это не стало исключением, но, на мое удивление, это реально сработало. Но мне показалось, что машина начала ехать чуть собраннее. Пропал вот этот вот глухой звук на бездорожье, на больших, да и малых ямах, на больших и малых скоростях. Поэтому я считаю, что в целом, наверное, если установить действительно качественную запчасть, действительно качественный сайлентблок, тогда машина будет вести себя по-другому. Пока мы на стенд машину не загнали, непонятно, но в общем и целом я бы хотел сказать, что да, действительно это работает. Ну что, короче, мы приехали в Сиалавто, караульная 86, с нами Никита, у него должен называться технический эксперт, этот человек понимает все в Кии, судя по фуфайке, и... Не, у меня тут Кия. Да, и, наверное, еще во всех остальных машинах. Ну вот, короче, Никита, у нас есть лайфхак, который мы испытываем сегодня. Он выглядит так. Сайлентблок нижнего рычага, переднего, задний. Соответственно, туда устанавливается вставка из сторопласта посередине и снижается его люфт. Соответственно, за счет этого лучше работает подвеска, ямы. Но он становится жестче. Да, он жестче. Из-за того, что вставляется. Сейчас я тебе покажу, как это выглядит. Соответственно, просто вбивается и все, и откусывается или так? Нет, так остается. Вбивается вставка, соответственно, и за счет этого лучше работает подвеска. Короче, типа ничего там не... Но она прям жесткая, прям эта вставка. Ну, она 4 миллиметра, второпласт, это пластик такой, он мягкий, на самом деле. Вот, соответственно, мы уже это провернули все. То есть, соответственно, в машине это стоит. И вот тебе, как техническому эксперту, какое ты мнение на этот счет испытываешь? Потому что люди в интернете разделились на 2 лагеря. Мне вот интересно тебе, как профессионал, что скажешь? Можешь посмотреть пока, как это сделано? Колхоз. Я не знаю, что это по этому поводу. Нет, колхоз это 100%. Типа фонарик, да? Да, типа фонарик. Ну, это просто не дешевый и все. Но они обломаны, вы уже тут их обломали. Ну да, я просто поменьше их чуть изготовил. Нормально были. Да. Вот такая его пальцем сломала. Ну я просто сломал. Короче, реально, вы видели, он только подошел, и знаешь, что он сказал? В первые 3 секунды он сказал, она сломалась. Ну, типа, сразу же, то есть только что. И как она должна ходить, типа, в наши сибирские морозы? Не, просто оно же для чего здесь? Здесь же как? Рычаг у нас ходит, двигается, у него здесь есть резина, как бы хода.
То есть должна быть жесткость какая-то все равно. Не просто так же здесь сайлентблок такой формы. Да, но есть уже решение. Короче, условно, тут получается так, что у левой части и правой разное расстояние. Мгм. И есть уже решение готовое с сайлентблоком Matsumo, который целиковый. Ну, то есть, типа, и у него за счет этого подвеска более жесткая, ничего не лифтит, лучше отрабатывать неровности, лучше стоять на дороге, ну и так У далее. нас есть проблема. Заводской сайлентблок плохо работает? Да. Это как вы поняли? Ну, это мнение людей. Мнение людей. Подвеска плохая, может быть. Не знаю. Мне- Скорее всего, наряд именно делал это в сайлентблоке. Сайлентблок он выполняет просто фиксирующий элемент. Ага. Он не носит там ни какой-то механизм, который влияет на подвеску, на ее там поворачиваемость, допустим, на крены или еще что-то. Это просто штука, которая крепит рычаг от колеса, грубо говоря, условно, к подрамнику, и все. И какую-то жесткость делает. Все остальное в плане какой-то управляемости, в плане, если там валка она какая-то или еще, тут больше конструктивно к стойкам, к усилителю, грубо говоря, клинкам, да, то есть ко всему подвеске, ну точно не к сайлентблокам. Сайлентблоки, если никакого отношения к управлению вообще не имеет, я думаю, как бы, ну это чисто Хорошо, мое а как мнение. отрабатывание неровностей? Отрабатывание неровностей, а что они прям, бьет, стучит, что происходит? Ну, есть разные варианты на тему. Ну, кто-то говорит, что при лежачих полицейских громко Скрипят. бухает. Нет, громко бухает обратно. Подвеска Кто-то- бухает, так это да. стойки бухают, скорее всего. Кто-то говорит, что на мелких неровностях дребезжит, кто-то жалуется. Стойки, то это, возможно, подвеска. От этих пластмассок? Да, реально. Да я просто по пальцу сломал. Что оно могло измениться? Чего они могли здесь поменять? Я просто беру пальцем, опа, сломала. Вторую, так ты мог на той показывать. Короче... Хорошо, ну, в общем, если подытожить все вкратце, твое мнение, реально ли есть эффект от такого? Или этого не может Ну, быть? мне надо покататься, я точно не могу сказать. Но я, скорее всего, думаю, что это, скорее всего, просто внушение какое-то. Самовнушение. Ну, конструктивно вы ничего здесь не изменили. Эти пластмасски от движения рычага в резинке также его поломают внутри, и все. Жесткости никакую не дают, тем более я ломаю их пальцем. Это, скорее всего, Может, у тебя пальцы какие-то сильные? обычные пальцы. Просто я про Дарго, про Халалу, честно, не знаю, какие у них там проблемы и что в плане А подвески. это же не надо, нас интересует только техническое заключение. Техническое заключение навряд ли. Это все... Ну, понятно, на заводе сидят люди, и кто это проектирует? Они все это просчитывают, изучают, как это работает. Они не рассчитывали, что вы будете вставлять туда пластмасски и что это что-то изменит. А зря не туда. Ну, не знаю, что это просчет, но вряд ли это технический какой-то просчет. Просто тут видите вопрос к другому, что все-таки именно вам не нравится и как это можно решить. Если вам не нравится, что что-то хлюпает, возможно, надо искать причину этого хлюпа. Навряд ли это будет сайлентблок. Сайлентблок обычно скрипит. Это уже говорит о том, что он где-то двигается уже в креплении в этом. Скрипы появляются. То есть втулки стабилизатора могут тоже скрипеть. Хлюпать, навряд ли оно будет хлюпать, сомневаюсь. Сайлентблок, он как резинка. С ним ничего не бывает, пока он не разорвется и рычаг не начнет в нем, грубо говоря, ходить. Ну, я понимаю, Тогда да. он начинает стучать. Люфт. Все, Люфт будет. Да, появляется люфт и изнашивается резина, потому что развал схождения нарушается. То есть, и все в этом духе. Но в плане там жесткости какой-то ставят, знаете, сайлентблок, грубо говоря, какой-то типа, который у которого отверстия вот эти вот все уходят, и он, грубо говоря, как литой такой сайлентблок. Вот он, возможно, будет придавать жесткость в плане там, крена, управляемости, возможно. Ну и то не факт, потому что эти сайлентблоки тоже родные, жесткие, у них же все продумано, там, точки опоры, как он будет играть на неровностях и все в этом духе. В общем, считаю, не знаю. Выглядит забавно. Такой нигде не видел. Ну вот, собственно. Хорошо, все, очень благодарю вас за потраченное время и ваше экспертное заключение. С вами всегда приятно пообщаться. И вот тоже с вами приятно. Взял, обосрал все. Такая идея хорошая была. Грустно. У вас был выбор сходить на деревенскую дискотеку или посмотреть наш ролик. Я так понимаю, если вы досмотрели до конца, то вы не дотанцевались. Короче, Вадя, скажи, пожалуйста, что тебе сказали эксперты? Ну, сами все видели. Получается, случилось следующее. Гаражный эксперт Максим с опытом 20 плюс лет сказал, что пока испытания на стенде не покажете, не поверю, что работает. Так. Соответственно, Никита, технический специалист, сказал, что вообще не верю, что это работает, что это все хрень. Ну и дальше вот два деревенских эксперта, видя нас с тобой, что сказали? Ну, реально, я не буду пока свое мнение, твое мнение. Поменялось ли что-то? Ну, есть ощущение, что что-то поменялось.
Но глобально я тоже не сильно верю. Ну, то есть я с самого начала не сильно верил. И сейчас вот я, не сильно верю. Но если есть эффект, то это круто. Вот, мои мнения такие. Ну, действительно, если это на самом деле сработало как пробник того, какие сайлентблоки можно поставить. То есть есть сайлентблоки немножечко другие, масумовские, да, по-моему, 1500 рублей, если они будут вести себя так же, а должны лучше. По идее, в целом вопрос-то решен. Ну да, короче, собственно, вот так бывает. Люди в интернете рассказывают вам лайфхак, а мы его проверили. Поэтому, если у вас есть другой какой-нибудь лайфхак прикольный, пишите, мы обязательно испортим мою машину еще раз. Так, нам нужен берет, усы и печать разрушителей мифов. Ну, а вы были на канале Petrolheads, поэтому если хотите еще больше деревенских экспериментов, то это к нам сюда. Да. Ну, собственно, все. Благодарю вас за просмотр. Всем пока. А как в тачку залезть? Сейчас же, уже скоро зима же начнется. А ты попробуй по вот этому тросу. Ну что, собственно, вот так прошел наш сегодняшний день. По-моему, было круто. Надеюсь, вам понравилось. Собственно, что будет дальше, неизвестно. Но я еще чуть поезжу с этой пластиковой фигней внутри. Но если бы он там дернул, у меня в сайлентблока не осталось. Я видел уже настрой. Все, отлично. И классно. Смотри. Сейчас как дела? Вот он, гений. Я же все записал. Кодзима фактически. Отстаньте от меня. Все, не надо. Короче, я бы хотел, чтобы это было меньше клоунадности. Можно как-то меньше клоунадности или нет? Да, вот наш видеооператор отработал на 5. Это вы сами придумали? Нет. А кто это придумал? Не, есть на драйве большая ветка. То есть люди там, блядь, чувак на Авито продает эту хрень. За сколько? За 400 рублей, да? За 400 рублей? Да.